Мурзик в гостях у бабушки. И ему очень даже неплохо у бабушки. Ты моё солнышко. Посмотрите только, как он кайфует. Кс-кс. Мурзюшенька, ты моя ягодка. Может быть, мы у бабушки накормила мою ягодку. оставим его тогда у бабушки. Ой, нет, забирайте. А чё? Пусть домой едет. Смотри, какой он хороший. Как он смотрит, смотри. Не, Мурзюша домой едет. Смотри, какой хороший. А он уже хорошо привык, обжился у бабы Наташи-то. Наелся. И спит, лежит под вентилятором. Да, Мурзюк?